Всем привет, сегодня мы идем в заброшку. Там нахуй приходила. Я с тебя поорать решила. Короче, там мне послышалось, что там кто-то заметал. Потому что их годы. Я слышал. Я так смотришь. Я шаг. Дура, нафиг ты снимай. Я шаг сделала. Она. Потом я начала бежать, и он носом стянул. Короче, мне послышалось, что там кто-то заметает. И что там кто-то ходит. Пошлите лучше где-то походим, нафиг нам это заброшка. Ну пошли на заброшку, блядь. Дура, Я не засуну. только ты пройдешь дальше. Хорошо. Там, где ты был. А ты будешь заглядывать по комнатах. Давайте. Компашка. Давай я буду снимать вас. Да я сзади буду, давай. Ну, постараюсь. Лиза, меня хоть не смеши, по моей карточке ложите. Я побежала, детки. Нет. Даже ты чего так? Да. Так как будто кто-то так обтянул. Вот так было. Ты что, детка? Что я такое? Я. Я реально перекрылась. Что стучали, реально перекрылась. Там, короче, кто сука. Ран, ту. Нет. Вас никогда не полили? Я боюсь дальше йти. Він то чує якісь шаги, то хтось... Віка, а пошли там на заброшку. Вот, не знаю.
Там заброшки однокомнатні. Може там бабло знайдемо. А? А може і ні. А може і ні. Як ти кажеш, ти ходиш. А? Велик еще тащить. Да. Ну, поехали. Ну, фото Вика, повези. У мене план. Там даже мое имя где-то должно быть. Я писала. Да. Да. О, посмотри. Типа мы идем. Да, синий. Это скумирная мусорка, я тебе так скажу. Да? Если зайти с другой стороны, Вика, давайте перший зайдем. я зайду. А? Я позайду. Быстрее. Пока зайдешь ли ты, потом Зайду. Давай. Ну не бойся, ну там. Ну давай скажи, ну ты не рассказывай. Скажи, нам повалить на меня. Выски держишь палкой. Деньги шукаем. Прикинь, я сейчас только нахожу 200 гривен. Кстати, там может быть, там может быть, что надо. Ладно, что 200 гривен. А, сейчас приду, Дарин. Блин. Да, ты знаешь, как тут полиция? Да что ты снимаешь? Снимает она. Ну, да почему не смешно? Ну, тихо люди пройдут. Не, ну, конечно, можно и сейчас, ну, просто... Ого! Подвал. Я это нашла. Думаю, что тут дверь так не поставят? А если заходить с той стороны, там мусор Владик выбрасывает. Я знаю. Будем. Подожди. Ой, бля. Тихо. Ну, блядь, нахуй паук, ёбаный. Вика, подожди.
Там подвал. Когда она была у нас тут по детям. Сейчас вечер работала. Вот говорили, что она уехала в город, и на месте этого дома хотела сделать магазин вещей. Ром. Что громче? Тебе может заорать на все село? Да! Да. Ой, она чего? Какую меня только не видела. Она хотела еще достроить второй этаж. На первом этаже сделать, типа, поняла, типа, разважальный центр, типа, там, где дети играются, где продаются детские вещи, игрушки. А на нижнем этаже... Да. Так много места, что там вообще. Прям как в сумме достаточно. А на нижнем этаже там кофе, стрип-бар даже говорили. Стриптиз? Да, стрип-бар. Что такое вообще? Николь сказала. И будут продаваться взрослые вещи. Еще говорили, что она хотела сделать тут секс-шоп. Я такая думаю, где она будет заказывать вещи для секс-шопа? Орешек, прибеги ко мне, пожалуйста. Вещи, я сказала. Пошлите где-то. Кстати, Николь не Она похудела, хорошо. Всем спасибо за просмотр. С вами была Вика. Что С вами такое? была Дарина. И с вами была я, королева. Дура, Пока. а не королева. Королева страта. Я на фотографии. Я твою мать. Что же ты хочешь от меня? Не, Вика, правильно вот так вот. Я не фото анічна. Тида. Пока. Фрикцион. Эй, Стан. Ты уже сказала всем пока вообще-то. Да. А ты чего не нравится? Пока. Пока, ёпта. Жаль, що я цей момент не засняла. Тида.